И, Марик, как тебе понравилось? Сок де коко понравился? Вода де коко, а не сок. Вода де коко. Да, понятно. И как оно на вкус? А? И как вода, Agua de coco. Sí. чуть-чуть коко. Сладенькая. Не, если было больше сахара, было бы еще лучше. А, не сок. Сбылась мечта поэта.